Друзья, здравствуйте! Хочу поделиться опытом установки камина, дымохода. Я это делал все первый раз сам. Перед этим тоже очень много посмотрел роликов. Ну, может, и мой опыт кому пригодится. Вот такой вот у меня камин, дымоход. Камин Meta Rain. Отапливаемость до 100 квадратных метров. Э, Режим длительного горения. Система очистки стекла. Весит он, правда, достаточно, около 100 килограмм, тяжелый. Установил я его на пол, не стал я делать отдельный фундамент под него, потому что у меня очень хорошая система лак под полом. Положил я сначала базальтовый картон на пол, вот он, 2 штуки. Потом большой лист минерита, 1,20 на 1,20 м. Вот он виден. Вот он. Стоимость его у нас в магазине 1600 рублей. Где-то, может, дешевле, где-то чуть дороже, но, в принципе, везде одинаково. Сверху я положил самую обычную плитку. Ложил я с помощью термостойкой мастики. Вот такая вот. Написано 1300 градусов. Вот. Работать с ней мне очень понравилось. Всем рекомендую. Стоимостью за 2 килограмма я дал, по-моему, 160 рублей. Я считаю, это недорого. Так. На стенах у меня также сначала идет базальтовый картон. Потом воздушная подушка. Вот. Минерит я крепил на вот такие вот. Сейчас видно, не видно. Там идут керамические втулки специальные. Стоимость их 160 рублей. В пачке, по-моему, если не ошибаюсь, 4 или 6 штук. Базальтовый картон. Еще вот такой вот термостойкий материал я использовал. Не помню, как называется в магазинах. Вот такие кусочки у меня есть. Тоже термостойкая, тоже 1300 градусов должна выдерживать. Это у меня уже имелось. Это я не покупал. И так же, как и плитку. На этом я сэкономил. Вот. Дальше. Дымоход. Дымоход поставил сначала, вот первый кусочек, это 0,5 метра труба, 0,8 толщина металла. Потом идет шибер, вот такая вот заслоночка у меня. Задвигается, убирается, сейчас не буду, потому что там горит. Крепилось это с помощью хомутов. Цена хомутов 200 рублей штучка. Вот. Потом колено. И за колено я отдал 800 рублей. Тоже 0,8 толщина. За эту трубу первую 0,5 метра я отдал 700 рублей. Где-то я использовал вот такой вот герметик для печей. Тоже 1500 градусов должен удерживать колено. Потом первый, вот старт сэндвич называется. Вот это вот переходничок. Потом первая труба сэндвича 0,8 толщина. 0,8 толщина. Нержавейка. Проход в пеноблоке я выпиливал. Пеноблок пилится очень легко, сложностей здесь никаких не возникнет. Вот, ну единственное, что пыльно и грязно, но это все устраняется, это не беда. Да, выводил я дымоход, решил не через второй этаж, не через потолок, а через пеноблок. Ну, и в целях безопасности. Второй этаж у меня все равно еще пока не отделан. Вот. Единственное, что мне пришлось снять все обшивку, убрать имитацию бруса, весутеплитель. Потом я, конечно, это все
сделаю утеплитель. Вот эту вату белую положу, 1500 градусов, которая выдерживает. Поставлю мини-рит. Тоже вот такие вот такие куски мини-рита будут стоить у нас 1100 в магазинах. Это 1,20 на 0,8 метра. Вот. Такой лист металла у меня тоже был. Я его просто обрезал красиво. Все. Пространство, которое оставалось в этом проеме, выпиленном в пеноблоке, также я базальтовым картоном заделал. Ну, там немножко совсем. Вот. Что хочу сказать. Все это делается очень просто. Не нанимал я никаких бригад. Ничего, все делал сам в целях экономии. Ну, ничего трудного. Все вроде работает, все вроде прекрасно. Камином я очень доволен. Камин проявил себя хорошо. Если у кого-то возникают сомнения, брать или не брать такой камин, камин Meta Rain, берите. Хорошее качество, быстро нагревает. Вот. Несколько регулировок у него есть. Вот здесь заслонка, шибер, соответственно, и еще зольник, как регулятор. Выход дымохода можно сделать через верх, как я, или сзади. Там есть заглушка поставлена сейчас. Так что вот так вот. Что еще по поводу дымохода? Вот здесь на первой сценочной трубе есть небольшой уклон. В случае образования конденсата, чтобы конденсат скатывался в конденсатор-сборник на улицу, а не в трубу в печь. Ну, в принципе, сейчас покажу, что у меня на улице получилось. Ну, вот так выглядит на улице эта система. Первая труба, вот, которая выходит из блоков, я говорил, лонжеро 0,8 толщина. Потом идет тройник. Он, наверное, самый дорогой элемент здесь. Что-то в районе 3000 рублей он стоит. Потом раз, два, три, четыре трубы по стоимости их 2000 рублей. Но там толщина металла уже 0,5. Как бы это мне посоветовали в магазине, потому что типа только первая 0,8, потому что дача не на постоянном отоплении находится, а наездами. Так, сам колпак. Колпак я взял дорогой, с дефлектором, из-за боялся, что будет задувать, поэтому взял дорогой колпак, типа меньше задуваемость. Дальше по высоте. Боялся, что будет задувать. Думал, если надо, докуплю еще трубы. Но все отлично, ничего не задувает, оставил так. Дальше крепил я кронштейнами. Вон там. Два кронштейнера, каждый стоит по 600 рублей. Он очень удобный, он выдвижной, регулируется. Скреплял это все сэндвичи на саморезы, соответственно, они вставляются потом на саморезы. Сэкономил на опорном кронштейне, потому что его цена 3000 рублей. Вот. И я думаю, что я этим летом сварю сам уже по месту. А на тот момент, когда все это подключалось, просто импровизировал из того, что было под рукой. Держится отлично, нормально, ничего не шатается. Так, дальше думал, как делать растяжку, не растяжку, чтобы не болталось при сильном ветре. Вот там одна плашка прикрепил в обычном строительном крепежном магазине, взял с ценой 100 рублей, прикрепил непосредственно уже к крыше. Сейчас вторая. Вот так все это дело выглядит. Вон вторая. Все, даже при сильном ветре я смотрел, ничего не шатается, все сидит идеально. Вот так это выглядит. И ну и что? По итогу было затрачено порядка 70 тысяч рублей. Чуть меньше, наверное, плюс-минус 500. 69 500-600 рублей. 69 500. Вот. Ну и экономил не нанимал людей, а все делал сам.
Да, и то вышло очень дорого. Ну, это для меня. Вот такая вот у меня система отопления. Так что как-то так, господа. Все. На этом все.